Дорогие педагоги, коллеги, воспитатели, учителя, технический персонал, учащиеся нашей школы, разрешите мне вам сказать большое спасибо, что вы меня пригласили на сегодняшний праздник, который вы сегодня проводите по случаю 71-й годовщины Великой отечественной священной войне. Священной. А почему, я вам скажу. Война была очень жестокая. И вы должны понимать одно, что советская власть, в том числе советская Украина, с 17 по 41 год было всего 24 года. 24 года. И вот в 1941 году, нарушая пакт ребентропа молотова который был заключен о ненападении Советской Союза Германии, без объявления войны, началась Великая Отечественная Священная Война, которая сыграла огромную роль в развитии общества не только России, Украины, Белоруссии, а всей Европы. Я помню 1939 год, ее называет сейчас не Великой Отечественной Священной Война, а Друг... Вторая мировая война. Я не воевал во Второй мировой войне, я воевал в Великой Отечественной священной войне. И что характерно именно начиная с 1939 по 1941 год началась. Развиваться, объединяться Соборная Украина. И это нельзя забывать. Сюда вошла Галиция, нынешняя западная Украина, Буковина с Черновцами, Закопа Закарпатская область и называли Закарпатская Украина. И это сделали люди которые уделяли большое внимание развитию каждой нации, независимо от расположения на нашей стране. В 1941 году мне исполнилось 17 лет. Я закончил 10 классов с отличием. Я помню, выпускной вечер нас принесли на 18 июня, потому что мы находились близко к началу Великой Отечественной войны. Мы чувствовали, что что-то творится не в нашу боль. И на этом пепостном вечере, в котором было около 450 десятиклассников, декл... потому что школа была Большая в 1940 году купельская средняя школа. В этой местечке жили поляки, евреи и украинцы. Была семилетняя польская, семилетняя еврейская и украинская. И эти школы объединились. Будучи еще восьмиклассником, меня избрали секретарем комсомольской организации которую входило более 500 человек. Когда началась Великая война, отец мой, бывший моряк Тихоокеанского флота, служил на крейсере «Стреляный» 15 лет. 15 лет. Он мне сказал, «Ваня, какие в тебя планы?» Это было 24-25 июня 1941 года. Если ты только останешься на, укуп... на оккупированной территории, тебя первого повесят. Выбирай. И я выбрал путь на восток. В это время Сталин издал указ. Те люди, которые эвковирус на восток создавали условия бесплатное питание, бесплатный проезд. И я двинул на восток. Я ехал, многое проехал, начиная от Проскурова, это не Хмельницкий, не Пропетровска, Луганска, Сталинграда, не Волгоград. На третьем Печали я сел на пароход, добрался до Ульяновска, посетил музей Ленина, помылся там в ванне и пять поехал на восток. Я должен ехать в Владивосток, но не поехал, потому что уже война началась и все пахло тем, что если, не дай бог, Оккупирует Москву, японцы начинают войну на Дальнем Востоке. Поэтому я остановился в городе Новосибирске, пошел в добровольную армию, меня направили в Кемеровское пехотное училище на подготовку политработников. Я же получил звание и младший политрукрота в составе московской, добровольческой. Гвардейской 33-й армии я прослужил всю войну, начиная с 17 лет и закончил войну в 21 год. Дважды ранен, контужен и так далее. Я помню этот, помню, период, когда началась война. Это была жестокая война. И 39-й 1941 год не все было благополучно в Западной Украине. Я об этом говорить не буду. Вы должны сами знать, а если знать, так не надо помнить это. И вот когда 30 июня 1941 года немцы зашли во Львов и встречали с цветами на коленях с хлебом в соль. И когда... Стичко с женой Ярославой, Коновальцы говорили, создали меморандум о независимой Украине. И когда это дошло до Гебельса, а он должил Гитлеру и прямо сказал, а мы им дали, создали двух, два батальона украинцев, вооружили, они были Ролан и Нахтигель, Соловей. Пошли во Львов. До десяти человек украинцев обеспечивают телы германской армии. Они хотят создать независимую Украину. А Гитлер говорит, вас, вас, вас. Что, что, что? Так вон, позовите меня ко мне, моих помощников. И вот на территории Начиная от Бруча на запад, это будет наша территория, потому что Галиция никогда не относилась к Украине, она выходила в Австро-Венгрию. А вот начиная от Бруча и кончая восточными границами Украины, это будет создано Остлянд, восточное государство, которое будет непосредственно подчиняться Рейху, то есть Германии. Это нет лучшей территории в мире, как Украина. И нам она подходит для расселения. Нам тесно на нашей территории. Мы должны переселить час немцев на территории Украины. А для того, чтобы расселить немцы в Украине надо уничтожить. И украинцев, россиян, иудеев, цыган и другой до 30 миллионов человек. Оставить до 10 тысяч женщин, мужчин молодого возраста для обслуживания каждому немцу, который воевал на Украине, видели по 50 гектаров черноземов и 20 человек обслуживающего персонала. Дорогие мои дети, друзья, коллеги, не дай Бог, если бы это случилось, неизвестно, были бы на свет рождены люди, которые родились после Великой Отечественной Священной войны. Первые месяцы войны мы потеряли много территорий, но это вынужденная мера. Вынужденная мера, потому что нужно было сохранить силы. И вот Большую роль сыграли наши политики, которые заключили договор Риббентроп Молоту. Надо было хотя бы два года для, Украины, для Советского Союза, чтобы выпустить новые оружие. Я имею в виду танк Т-34, автомат Калашникова, миномет Катюша, которые сыграли главную роль в России победе над Великой Отечественной войне. И мы это сделали. Первые победы наша была, это под Москвой. Вторая победа была под Сталинградом. И после этого ни шагу назад их немцы не пошли. И мы их гнали до самого Берлина, до Эльбы. Я участвовал в замечательной армии. Мой путь лежал от Москвы, Смоленск, Витебск, Минск, Варшава, Франкфурт на Одере и Дахау, Эльба, где я встречался с американцами-англичанами. Я помню, как они набросились на нас, собирая звездочки, пуговицы и так дальше, как на память. И я очень рад, что я выжил этой войне. Очень рад на то, что я делал все возможное, чтобы воспитать воина советской армии, помогать ему. И все это было сделано. И вот сегодняшняя песня называется «Темная ночь». Я эту песню слушал с глазами на глазах. Потому что это было, хотя у меня не было семьи, я был холостяк, окружали меня люди, которые были тоже дети и плакали. Это была настоящая песня. Это вдохновляло людей на подвиг. На то, чтобы все сделать, чтобы победить Великую Священной Войну. Но я не знаю. Вот это сейчас показали как-то по-другому. Но пусть люди думают так, как они думают. Но надо думать, историческую правду знать. И знать ее такой, какой она есть. Я прошел большой путь. И демилизовался, принимал участие в освобождении новых городов. Я помню, когда мы форсировали Вислу, я на пароме, недалеко упала бомба, и паром развернулся, я, и многие солдаты и офицеры в Висле купались. Хорошо, что нашлись люди, которые нас спасли. И то же самое было в Кюстрине, на Одере много. И я, встречаю после войны, когда закончилась война, а она закончилась 0, 0, 5, 10 минут 9, на 9 мая, 8 на 9. Когда Жуков вот соключил договор о мире возглавлял делегацию этой немецкой э, немцев Кейтер, генерал-маршал и в это время началась война э, начался мир я был и, и, был э, при Штаге, был в кабинете Гитлера где он расстрелял свою овчарку, где он убил свою эту женщину, жену Еву браун и потом сам застрелился. Я много знаю и помню, но я не хочу вас затруднять. Не хочу затруднять вас времени и забирать его. Но я очень и очень переживаю за то, что многие вопросы посвящения войны. Фальсифицируются, неправильно издаются, и это влияет на программы по истории и по другим. Но ничего, время придет. И мы, собственно говоря, народ боевой, порядочный, честный, одержит победу. Самое главное, победа должна быть в людей труда рабочего крестьянина, трудового интеллигента, чтобы они руководили страной, чтобы они задавали тон, кому как заплатить и так дальше. Я очень вспоминаю в 1994 году госсекретарь гос Соединенных Штатов Америки Джеймс Бейкер выступая в американском конгрессе, заявил, мы потратили десятки триллионов долларов, чтобы победить Советский Союз в холодной войне. Но не это главное, а главное, что нашлись предатели. Вот что главное. И эти предатели довели до того, что Сегодняшний день не радует, не радует нас потому, что если сравнить то, что было при коммуняках, какие были цены и как давали квартиры, так надо это помнить. Если киловатт-час шиле копейка, в городе 2-4 копейки. Проехать автобусом 5 копеек, литр бензина 8 копеек. Дальше квартира бесплатная. Платили только жилую площадь. А сегодня оплачиваем мы общую площадь. И даже 0,9 квадратных метра оплачиваем, не отапливаем балкон. Это было. Плохо, а это было хорошо. Поэтому, ребята, я вас прошу одно. Слушайте хорошо и делайте вывод. И я очень переживаю за то, что не за себя, я уже проживаю живу 93-й год. И сколько мне, как говорят Богу, дашь еще жить на свете, это уже дело судьбы и дело здоровья и так дальше. Но я горжусь тем, что я в своей жизни никого не обидел, никого не осквернил, никого не, ну, никого не взял в какую-то беду. А если кто-то меня и давал какие-то намеки и оскорблял, я ему прощал. И всегда делал, что в этого человека не все в порядке с серой жидкостью в мозге. <свят> Поэтому будьте всегда не мстительными, не будьте циничными, а будьте откровенными, порядочными украинцами, патриотами. Не те патриоты, а настоящие патриоты, которые будут вести работу за улучшение жизни простых людей, людей, которые создают материальную техническую базу. И вот сегодня меня могут упрекнуть в сепаратизме. Какой же может быть декоммунизация шерпа и молота? На гербе шерп и молот. Сер – это символ работника сельского хозяйства. Молод, рабочего промышленности, который создают материальную базу для государства. Так вот, его не приходит. А если разобраться, что такое трезубт, вы потом узнаете, что это такое. До 25 лет до сегодняшнего в Украине герба нет. А три зуба это только час. Той же чаще, как серп Поэтому будем надеяться на лучшие времена. И я желаю вам очень и очень много. Но закончить хочу одним выражением. Я никогда не забуду решение Нюрнбергского процесса. Он усудил фашизм, как идеолога и запретил ее. Но Нюрнбергский процесс не, за... не запретил идею коммунистической идеологии, потому что она сыграла главную роль в победе над фашизмом. И все то, что сегодня делается, это напоминает Германию приходом Гитлера, запрещение партий. И так дальше запрещение, и так дальше, и так дальше. Но это придет время. И я очень хочу напомнить, извините, что я вас задерживаю, хочу напомнить замечательные слова, которые были высказаны в 1945 году Рузвельтом, человек президент Соединенных Штатов Америки, коллега. Его привозили на коляске. Он был несколько раз избирался президентом как большой человек. Человек, который любила вся Америка. Человека, который сыграл огромную роль в деле развития не только Америки, а всех демократических государств. Он точно сказал, и я запомнил это, что вот его слова. О, Господи, если бы я мог ходить, то пошел бы пешком по святым местам Ленинграда, Москвы, Сталинграда, Севастополя, Киева, стал бы на коленях и поцеловал бы ту священную войну, Политую кровью. И одновременно я поблагодарил бы народ, который породил и воспитал воина-патриота. Повторяю, воина-патриота, который спас и защитил человечество от гибели. Вот и мы, празднуя 71 годов, 71 годовщину Великой Отечественной Священной войны, должны помнить о тех людях. Их очень мало осталось, хотя в армии, в советской армии было 34 миллиона 476 человек. Это большая армия, и мы победили. Мы победили, потому что мы верили в эту победу, верили в свой народ, верили в тех, кто делал народ и сделал для народа. И пусть всегда помнят люди тех людей, которые сыграли огромную роль человечество в спасшем человечеству гибели. Это воин-патриот.